Друзі, вітаємо вас на нашому кулінарному майстер-класі. Я щиро вдячний вам за те, що ви регулярно відвідуєте. Щиро вдячний вам за всі лайки, які ставите під нашими відео і постами, тому що це дійсно цікаво і саме головне смачно і корисна. Наша неперевершена Катерина, нутриціолог, сьогодні підготувала унікальний рецепт. Мало кто чувствует такое слово до этого дня, как Мухамара, тому сегодня мы все дезнаем. Что... <laughs> вот, Здравствуйте, уже мои любимые гости, потому что уже много прибывшихся гостей постоянных. Сегодня будем всегда удивлять, будем готовить что-то новенькое и что-то необычное, что, что даже в некоторых кафе ресторанах вы не увидите. Наш сегодняшний блюдо называется мухаммара. Это вид закуски, который относится больше к восточным странам, Израиль, Сирия там, да, и другие. Но самое интересное, что ингредиенты это все наши. И поэтому сегодня вы прочувствуете, попробуйте весь этот ансамбль вкуса. Вы поймете, что это очень вкусно, очень доступно. И это просто. Поэтому я надеюсь, что после сегодняшнего мастер-класса вы непременно придете домой и исполните тот же рецепт в своем исполнении и порадуете, и удивите своих близких и любимых людей, так же, как сегодня вы будете удивлять и радовать Значит, для нашего рецепта. А, ну начнем с того, что мухамара это вот видите какая закуска, она пастообразная и ее можно использовать, опять же, как самостоятельное блюдо для подачи в качестве закусок, либо это может быть намазка на бутерброд, либо вы подаете какие-то хлебные чипсы или картофельные чипсы. К, вот как, как мы обычно едим э, наш всеми любимый гуакамоле. Да? То есть такой э, вид подачи, э, как антипасты, да? так, закуска. Поэтому э, в принципе, э, тут уже ваша фантазия, как вам удобно, как вы хотите подавать. Но классно это в виде, конечно, и самостоятельного блюда, потому что это вкусно. И в качестве закуски можно каждый день свое меню как-то разнообразие. Значит, нам нужны наши красивые, классные перцы, которые сейчас как раз сезон, да, на вкусный, классный салатный перец. И лучше выбирать, конечно, красный перец, потому что это источник ликопина, да, это самый важный антиоксидант, это хорошие э, лечебные свойства для нашего тела для нашего организма. Поэтому красный перец всегда красная окраска, всегда это каротиноиды, это и зрение, это и качество кожи, да, и это опять же хороший ответ кожи на загад, потому что благодаря витамину благодаря витамину А, хорошо держится загар, хорошо ложится, вы не сгораете и не краснеете. Вот запомните этот маленький лайфхак. Если ваша кожа реагирует на солнце покраснением, сгоранием, воспалением, вот когда да, красная она болит, это значит не хватает витамина D, витамина A. Так вот. Я выбрала в этот раз конкретно капли, длинный перец, потому что нам будет удобно снимать кожу. Нам нужно будет избавиться от вот этой толстой, не очень вкусно именно кожуры, которые сверху да, находятся. Потому что если вы возьмете вот эти большие такие объемы круглые, то там будет сложнее. А здесь значит, наша важная задача почистить, очистить от семечек. Uh -huh. можно разделить на пополам не меньше и запекать запекаем в духовке Actually, полтора долго. Часа, долго. Долго. Долго часа потому что вы, шо, я вчера запекала полтора часа yeah. да. uh -huh. нам нужно чтобы он не просто пропекся чтобы он не был вот, просто как аль как там, крем там, а нам нужно чтобы была вот, да, на поверхности чтобы кожица вздулась когда она вздувается, то значит она отделяется, а это происходит через полтора часа. Ну, плюс-минус, у кого какая там шкаф, кого шкаф, да, потому что есть нюансы, там современная техника, либо там э, обычная газовая, э, все ж по-разному. Ну, плюс-минус. Нужно смотреть, конечно, по готовности, по самому перцу. Э, наша задача его запечь. После того, как вы уже увидели, что сдувается вот эта кожечка, да? выключаем, достаем противень и затягиваем пленкой пищевой. Для чего? И оставляем остывать. Для чего? Для того, чтобы как раз, когда процесс остывания происходит под закрытой, да, да, в матери, то легче происходит очищение от вот этой кожуры. И потом они уже остыли вы снимаете пленку, достаете каждый перец, и у вас просто одним движением руки снимается вот эта кожица. Все, у вас остается красивая, мягкая плоть, которая вкусно пахнет, которая цельным сразу куском отделяется. И следующий этап – это у нас подготовка грецких орехов. Грецкие орехи, как обычно, мы прогреваем на сковороде до такого да, золотистого цвета. я заморачиваюсь всегда, я очищаю еще и шкурку вот эту, потому что так вкуснее. Потому что шкурка все равно после духовки, даже, даже, после духовки, дает горчинку. Поэтому я даже все равно, когда уже прогретый, его легко, легко отшелушивается верхняя часть ореха, и все. И затем там, следующий, третий этап, это когда вы лучше всего по классической, да, рецептуре они перетирают перец вот в большой какой-то ступке перетирается перец вместе с орехами но я вам э, упрощу задачу и скажу что это все можно сделать в мисорубке блендером вы просто очень сильно измельчите и когда блендер перетирает пюре теряется вкус он не такой яркий становится поэтому блендером нет а вот мясорубка самая, потому что все равно остается какая-то, да, э, ну, какие-то кусочки, какие-то э, ну, правильные э, э, размер а того же ореха. Да. И я все вместе перемалывала в мясорубке. Перец, орехи, перец, орехи. И все. После этого у нас уже получается какая-то такая однородная паста. И добавляем томатную пасту. Томатная паста, я брала обычную пасту, можно там, да, либо измельченные, либо самим делать, но это тоже надо тогда отдельно запекать томаты и очищать это опять же от кожуры, потому что нам нужна пастообразная, мягкая такая консистенция. И вот это все мы соединяем вместе все наши базовые и берем гранатовый соус гранатовый соус добавляет как раз вот эту восточную нотку. Он э, балансирует как раз кислоту томатной пасты и некоторую э, придает вот эту изюминку гранатового сока. Mm -hmm. а, получается тогда идеально сбалансированный вкус сладкого и соленого кислота. Да? Mm -hmm. Поэтому я добавляла всего лишь на килограмм э, сладких перцев две столовые ложки всего, потому что это все-таки концентрированный соус, и нам нельзя было ну, пересластить. Используем восточную югу специю зира. Зира это похоже на тмин, только она внешне как тмин. Но пахнет совсем другого. Зира это как раз та восточная специя, которая используется для плова. Yeah. Когда мы пробуем плов где yeah. да, туристически, yeah. находясь в другой стране, вы понимаете, что он совсем другой. Он по вкусу вкусный и какой-то необычный именно в специях, потому что вот и восточные страны страны они как раз и э, характерно отличаются от европейской кухни именно специями правый да. И зира вот одна из таких специй, которая добавляет вот это вот необычные зируки. Я рекомендую любую специю перед тем, как добавлять, если, особенно если это цельная специя, да? такая как зира или тот же тмин, или даже гардамон, прогревать. Почему? Потому что любая специя содержит в себе масла. Масла им для того, чтобы выпустить свой аромат, вот это показать, раскрыть свое богатство э, вкуса и аромата, его нужно прогреть. И тогда ваша э, специя, она раскроется, это будет невероятный аромат, невероятный вкус. После того, как вы прогреете, ну просто вот прогреть на сковороде, вы уже почувствуете запах. Все, вы ее достаете, перетираем в порошок, да, в ступке и добавляем в нашу э, главное блюдо, наше уже готовое смесь, я специально еще не добавляла. До этого, естественно, мы добавляем соль, добавляем оливковое масло, и какие-либо специи на ваше усмотрение, какие вы хотите. В принципе, там, да, моя любимая паприка здесь не уместна, потому что у нас очень много перцев и так. Вы можете добавить любые травки, тот же тимьян, те же там какие-то итальянские сбор травы, сушеный базилик, сушеная петрушка, это тоже там, даст, ну, как бы добавить свои нотки какой-то. А сейчас, ну, и это все я заранее приготовила, заранее добавляла для того, чтобы это все хорошо смешалось и был однородный вкус. А вот я уже здесь сегодня с вами сейчас мы добавим, и вы это потому что это такая сильная специя. И она действительно настолько яркая, что ее нужно немножко, и лучше добавлять ее в конце. И вот теперь мы смешиваем все. И э, вот вы почувствуете сейчас, когда я вам э, дам на пробу, что именно э, благодаря тому, что через мясорубку опускаются все продукты, они настолько ну, правильной э, фракции, да, что вы будете чувствовать один английский орех, один э, там, перец. Но в то же время э, ансамбль в, в общем он звучит вы почувствуете, что это очень вкусно. Но очень важно, чтобы это не было однородное пюре. Потому что, вот, как всегда, ошибка в вариант. Если блюдо не удалось, спрячь его в интервью. Так. Да. Поэтому все, что там суп и пюре, это вот спрятанное где-то неудавшееся блюдо должно быть. Так. Я думаю, что Может быть, еще? Не, пахнет хорошо. Ну, можем еще немножко, да? Да. да. Чтобы мы уже ну, четко почувствовали этот вкус. Тем более, ее все равно не удастся прям совсем прошел перетереть, потому что крупные, ну, тяжело раздается, крупные такие эти палочки сухие, и все равно будет где-то попадаться цельная палочка. И, естественно, она не даст такого классного раскрывшегося аромата и вкуса. Так, ну, и теперь приступаем к нашей любимой части, да? Так, сейчас я... Сегодня у меня была помощница, там и... Молодые люди, кто-то принадлежит. Слушай, мой сегодня отдыхает. А, да, мне поможет, да? Давайте, помогите мне пожалуйста, Я буду пожалуйста, пожалуйста. пожалуйста, Поэтому мы понимаем, что можно не только икру делать, как мы привыкли, да, смешивать те же баклажаны а, с перцем, а можно и отдельно, как бы, монокомпозиция, да, из перца, и я вам скажу, что... Печеные овощи – это э, даже богаче и лучше по своему составу, потому что при запекании образуются да, те необычные пектины, которые очень важны для пищеварения, очень важны для нашей смедотной флоры. Поэтому печеные овощи – это цель. Очень, очень. Потому что, может быть, вы знаете, что да, у некоторых людей, на, особенно на салатный перец, на сырой, на свежий, есть реакция. Да? И там, не все его любят именно из-за вот этой реакции пищеварения. То, я вам скажу, что печеный перец однозначно лучше и полезнее конкретно для пищеварения, для тела. Поэтому, если сырой не любите, пробуйте такой. Вам это достаточно понравится. А есть его нужно, потому что это источник, в первую очередь, витамина С, это источник витамина Е, витамина А, Представь, просто шанс. и минералов, железа, магний, калий, фосфор. Поэтому это достаточно ценный продукт который сейчас доступен и в самом своем ну, пике. Ну что скажете, не слышу. Очень вкусно. Прям вообще. Нравится? Необычное да, сочетание. Да? От, сень, да, да. А орехи чувствуют совет, да, рец, и он он дает свою вот такую пикантную ножку. Просто, оно бы тогда не звучало, вот орех бы не звучал, он бы потерялся, честно. Грецкий орех, он бы потерялся на фоне перца, просто. А так он чувствуется и он добавляет свою как раз вот Зиру кто почувствовал, кому не знакомо. Я думаю, все почувствовали, ну, она да? просто знакомая, и я ее обожаю. Да, она прикольная, она такая необычная. Сделана. Так, все, всем достаточно. Спасибо. Вкус неожиданный. Да, неожиданный. Ну, я почему-то считала, что он будет совершенно другого да? Он, он такой обалденный, будет. такой нежный. Нет, ну как, как раскрывается. Да, вот какая там да. в конце. Да. Раскрывается да. есть... да. Плюс орех после вкуса да. идет брезкового ореха. А Совершенно первое ореха. Это, конечно, кислота нашего там томата и в то же время сладость. У -у -у -у. Она, там, сон, да, да, она балансирует и это очень. А плюс мы же помним, да, что у нас, получается, все равно есть пектины, mm -hmm. это наша растворимая клетчатка для хорошей цветовной формы. Mm -hmm. У нас есть жиры, оливковое масло и орехи. И у нас mm -hmm. есть углеводы, mm -hmm. да, потому что тот же Поэтому у нас это блюдо закрывает все необходимые нутрициологические потребности. Соответственно, это блюдо даст вам из-за жиров растительных и орехов в частности насыщение на несколько часов. И поэтому вы удовлетворите, закройте все потребности. Это важно, чтобы блюдо не было э, там, просто пустым гелотом или это просто какая-то пустая еда, которая там, за час и вы опять голодны. Это неправильно. Поэтому нужно стараться, чтобы вся еда на вашей тарелке была сбалансирована, чтобы там были и жиры, и углеводы, и клетчатка обязательно. Да? И белок, соответственно, ну белок это такой же брёк. это в нашем понимании, что белок это только мясо и мясные продукты, на самом деле белок это вообще в общем строительный материал, он строит все, те же области состоят из белка, те же аминокислоты, просто там в определенном количестве, в определенном составе и все, поэтому не акцентируем внимание на белок, сейчас по э, статистике ВОЗ, Идет переедание, перебор белка у населения, чем недобор, а вот клетчатки как раз недобор, потому что э, все сориентировались, знаете, вначале у нас же, помните, была мода на безжировую питание, mm -hmm. mm -hmm. жир, это зло. Там все безжировое, все обезжиренное ели. Без, без глютена да, да, да. Но это сейчас, да, без глютена, потому что это уже как вынужденная мера, из-за того, что у многих аллергические реакции происходят на это. но в большей степени, я вам скажу, не на глютен реакция, а реакция на технически произведенную пищу, которая синтезирована, которая синтетическая, она настолько супер термически обработанные, супер чтобы что было нет ничего полезного. Потом была тема следующая, это по белку, что надо белок, белок, там, спортсмены и так далее. И мы совсем забываем про то, что Нельзя взять что-то одно и что-то лишнее. Так же, как в нашем теле, нет ничего лишнего. Да? Все имеет свою функцию, все имеет свое значение, и обязательно важно. Так и в продукте. Вот, казалось бы, это просто перец, но в нем есть тоже все. И клетчатка, и углеводы, и жиры, здесь все есть. И белок тут же есть. Просто в разных пропорциях. Больше углеводов, например, там, больше клетчатки, пектина, да, в частности, но все равно есть. Жиры тоже есть, но их там чуть-чуть. Поэтому также и любой продукт. Поэтому наша задача на нашей тарелке все-таки выложить, сложить, скомпоновать сбалансированный, нутрициологически правильный, да, нутритивно богатый завтрак, обед и ужин. Чтобы там были обязательно жиры. Не бойтесь жиров. Растительные жиры очень полезны, потому что желчь выходит только на растительные жиры. Ну, только на жиры, да? Растительные, животные, неважно, но только на жиры. На углеводы желчь не выходит, а она участвует в пищеварении. Благодаря желчи улучшается пищеварение, происходит пищеварение, растворение жиростынных витаминов и усвоение их потом в дальнейшем. Поэтому жиры должны быть неизбежными, Это хорошо. Просто старайтесь, чтобы у вас было больше ненасыщенных жиров, то бишь растительных, и меньше насыщенных жиров. Потому что именно насыщенные жиры забивают там, да, образуют растительные пляжки, да, могут там и, изменять сосуды и так далее. А растительные жиры вам в помощь. Я вам скажу, что э, сейчас, посмотрев, как питаются европейцы, э, как питаются там восточные люди, то это я не могу сказать, что это правильно ли Я не могу сказать, что это э, закрыты все потребности, и что люди вообще понимают, как правильно питаться, к сожалению. И у нас в Украине даже лучше обстоят дела, у нас больше людей, которые увлечены зож, у нас больше людей, которые этим интересуются, и у нас больше в этом плане просвещенности потому что наши люди, несмотря на то, что там есть какие-то модные продукты, есть какие-то модные веяния, но почему-то вот там оливковое масло, все знают, что это полезно и стараются все равно это добавлять там сырье, на кухне обязательно было. Авокадо, да, обязательно кто-то любит ну, и конечно, большинство да. любит. Как без него? Да. Хотя когда это там, модный фрукт, который вообще в нашей местности не характерен, да? но у нас весь принадлежит зеленый, мы туда лежим, да? Но все равно мы его едим каждый день. А я вам скажу, что, вот, допустим, в Израиле, хотя, казалось бы, страна, в которой тоже много природных овощей, фруктов и так далее, ну, да. потому что это все таки да, пустыня, а у них нет такого, чтобы авокадо было в салат или там еще где-то. А у них, если есть сезон, он как бы есть. Если нет, консервируют. Это в виде пасты. Там ну, уже это и слоты, стабилизаторы и так далее. И все. И вот ты им говоришь авокадо, они. А Поэтому э, мы обязаны просто пользоваться всеми дарами природы. Все, что нам дает земля, все, что нам дают там другие страны, э, привозное, но надо использовать себе на здоровье. Поэтому обязательно старайтесь, чтобы растительные жиры были в вашей э, еде. Если это не авокадо, пусть это будут орехи. Это будет семечки, там тоже хорошие, полезные, растительные жиры. Используйте их обязательно, потому что иначе не будет желчантока. А желчь это вообще одна из самых важных. Мы почему-то думаем, что вот самое важное это там, печень. А, или там самое важное это ну, желудок. Нет. Одно из, как я, когда еще в начале мы лекции читали, я вам рассказывала, что я для себя понимаю, вот, исходя из всей информации, которую я... Получилось, что наш фундамент это три кита, это печень, это желудок и это желчь. Потому что именно желчь участвует в пищеварении. Именно благодаря хорошему качеству желчи у нас есть усвоение жирорастворимых витаминов. А это качество кожи, качество волос, это зрение, это все внутренние строения. Потому что любые сосуды, любая наша соединительная ткань, она эластична. Благодаря витамину Е, да, благодаря жирам. Поэтому обязательно помните об этом. И вот сегодня мы еще раз увидели, что просто, это просто, доступно, но надо просто знать, или там, ну, не так сложно это приготовить, да, но надо просто понимать, что о, вот такой там рецепт, и здесь мы закроем и все три потребности. Поэтому я... Мне очень нравится, когда люди приходят, интересуются, пробуют и учатся, потому что это классно, обучение это интересно. И когда есть внутренние вопросы, значит, однозначно будут и ответы. Вы однозначно их найдете. И вы сделаете себе только лучше. Поэтому обязательно пробуйте, открывайте для себя новые горизонты, новые какие-то рецепты, новые технологии приготовления, да, чтобы там... Мы сейчас, конечно, тоже все подстраиваемся, да, адаптируемся под некоторые изменившиеся условия. И поэтому вечером запекаем, утром перемалываем. Правильно. И получается все равно очень вкусно и здорово, несмотря ни на что. Поэтому не ищите здесь оправданий, а ищите для себя возможности, ищите те варианты, которые будут улучшать ваше тело. Потому что ваше тело больше никому не нужно, кроме вас самих. И оно служит вам верой и правдой и настолько, насколько вы помните. Потому что мы всегда, да, еще э, наш кто, подождите, э, этот, архимед, по-моему, говорил, что ты есть то, что ты живешь. И это правда, потому что мы зависимы от внешних средств. Все. Мы, не, мы, мы ничего не можем синтезировать сами без внешнего поступления. Поэтому обязательно э, внимательно относитесь к еде, что попадает внутрь. Это не, мы, наше тело это не мясорубка, которая все пивает. Нет. Это тело, которое ты что, вкладываешь с любовью получаешь на выходе. А девочки, особенно женщины, должны себя обожать, любить, ценить, не пить кофе, потому что это вредит коже, не курить, потому что это морщины, это старость, раньше времени и так далее. Я уже молчу о состоянии внутреннего тела. Если внешне мы видим, да, там морщинки появляются, то мы уже забываем о том, что нам не видно внутреннее состояние. Представьте, если внешне мы видим морщины да, на теле, то, что происходит внутри? А также быстрее реакция происходит, чем внешне. Поэтому обязательно не вредите своему телу. Это модно, это вкусно. Но ваша задача в первую очередь ставить приоритеты. И в приоритетах должна быть польза, а потом на втором месте вкус. А у нас все наоборот. Мы сейчас живем в век легкого быстрого дофамина с тех же гаджетами, да, с той же едой, Да, это источник, да, понимает. Но надо понимать, что, что за этим стоит и какая польза от этого будет. Поэтому в любом случае старайтесь так, чтобы на первом месте для вас всегда была польза. Польза для вас, для вашей красоты, для вашего ума. Потому что от нынешнего состояния тоже, видите, от, от отсутствие дефицита зависит от этого мозга. Насколько быстрая реакция, насколько она сообразительная, да, это mm -hmm. все зависит от этого. Это не просто как мозг работает, а мозг точно питается. И питается изнутри. Поэтому помните, да? Правило золотое, правило номер один. Польза. На втором месте вкус. Поэтому готовьте дома с пользой и вкусом. Я вас обожаю.